часто ярче. Моменты жизни в тут, в сегодня и только здесь. В любви сегодня глубины жизни можно понимать. Нет завтра, нет уже, поверь мне. И дни прошедшие минули. Ты повлиять на то не в силах, но можешь прожить день сегодня. Не думай, будто это слабость, не думать о проблемах завтра. Ведь завтра нет, а есть сегодня. Его прочувствуй и поймешь все. Все действие происходит в действии, и мысли происходят тут же. И прошлое воспоминание в моменте тут в уме ты крутишь. Мечты прекрасны, но в моменте, когда ты тут уже спокоен. И счастье этого идущий, в мечтах ты созидаешь чудо. Сейчас нет грусти, нет обиды, нет боли, череды печалей. Принятие есть счастье свыше, твой рай сегодня в этом миге. Детьми ты насчитай, неважно, мы дальше чувственнее будем. Пусть будут нами недовольны, будь с нами чувством, громкой песней. Детьми родились, и сегодня ребенком тут же вмиг умрем мы. Прекрасным, добрым, настоящим, любовь прожив в одном моменте. Но умерев без сожаления, найдя покоя, путь счастливый, мы жить останемся навеки, бессмертие обретя при жизни. В моменте все, что исполняешь, ты делаешь в последнем миге. И делаешь все так, как будто помыть посуду – лучший выбор. Нет, не успеть тебе ничто уж, ведь будущего с прошлым нету. Бери и делай то, что должен, но не спеши, ты не успеешь. Твоя улыбка, легкость, счастье компасом путь тебе укажут. Лишь помни, страх идет оттуда, что пройдено и что нет. Ну и два не очень хорошее число, поэтому я решил всунуть сюда третье стихотворение, написано, когда мне было 14 лет. Я был практически впервые в жизни пьян на тот момент. И в моей голове сложилась какая-то странная картинка по поводу того, что любовь, которая у меня тогда была в первый раз, это что-то, какое-то вещество в сердце, которое разбавлено в крови, и дальше оно проходит через организм, фильтруется, ну и в туалете выходит. Ну, как-то так, да, сложилось. Я просто искал стихотворение, которое третьим прочитать, и что-то мне стало забавно с этого. Безымянное. А мы птицы с одним крылом, а мы люди одной любви. Мы летаем только с тобой вдвоем. Наши чувства где-то у нас в крови. Наше сердце, полное дерьма, отравляет весь наш организм. Почему-то, если есть она, нам не нужен сраный анонизм. Ты мечтаешь быть ее любимым, а она гуляет без тебя. Ты мечтаешь с нею быть счастливым, но она не девушка из сна. И один, наполнен злом и горем, ты сидишь в сортире и тихо срёшь. То ли сливая счастье горы, ты от боли шепотом орёшь. Ведь с говном не выйдут все желания, все мечты и все слова любви, что на ушко в пору воздыхания губами нежными шептала ты. А теперь у нас будет новый голос. Вадимир Искандер. Приветствуйте Вадимира Искандера. Я также всех приветствую. Добрый вечер, друзья. Первое стихотворение я написал год назад. И я очень удивился тому, что оно до сих пор актуально. Называется оно «Одна из них». Я обещал, я сделал. Ты просила прощения, давала клятвы. Я верил тебе и тобою предан. Много ли для тебя это значит? Вряд ли. Я через себя переступал, свои принципы ставил на второе место. Влюбленный Икар взлетел и упал. Чудесная история. Зимний парк и мы двое вместе. Ну а что ты? То к другому, то давай начнем все по-новому. Я мчался к тебе, сломя голову, бросался в огонь и в воду. Я обещал, я сделал. Если б не любил, то не написал бы стих.
И может, я свое сердце предал, но отныне для меня ты одна из них. Из тех, кому я не верил и презираю. Они глупы, и их полно. А ты особенная. Я другой такой не знаю. В других я веру потерял давно. Отныне ты одна из них. Найти и уничтожить цель жизни для таких. А со мной лишь одно условие. Будь честна или не говори мне ни слова. Связь между нами — тонкая стена. Так пусть обрушится она. Так бессмысленно сломалась стрела. Если это любовь, то грош ей цена. Хватит уже за бок городить. Больше не нужно ничего говорить. Искренность твоя размером с горошину. Так что давай разойдемся по-хорошему. Я обещал, я сделал. Если б не любил, то не написал бы стих. И может, я свое сердце предал, но отныне для меня ты одна из них. Спасибо! Второе стихотворение носит название «Забыл». Никак его не охарактеризую, просто пустая мысль. Спасибо. Природе своей не смог противостоять. Двойники все напротив стоят. И у каждого знак вопроса вместо лица. Ночь — худший из временных интервалов. То кошмара, то бессонница. Я хочу зарыться под завалом. Где-то в подполье. Закрыться в подвале. В бомбоубежище. Где-то под полем. Не нужно быть номером один. Я хочу остаться один. Ведь знаю, как это, когда больно вдвоем. Ну а сейчас ты так далека, что я забыл про боль. Я забыл про любовь. Ну и аналогично с предшествующим поэтом я прочитаю третье, последнее стихотворение. Оно носит за собой мотивационный характер. Есть такой момент, когда понимаешь, что нужно что-то менять в своей жизни, чтобы идти дальше. Именно браво, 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 браво. Браво ему! Менять нужно все, даже нижнее белье! Пора что-то менять, ставить на контроль. Раньше ничего не менял, все решалось само собой. А сейчас нужно сделать вывод. Если есть вход, должен быть и выход. Просто расслабься, сделай вдох, выдох. Судьба дает шанс, она же даст и выход. Все когда-нибудь кончается, пойми это, просто прими это. Если что-то мешает быть счастливым, просто уйди от этого. Плохие мысли в голову зачастили. Прогони их. Ты достоин большего. Ты достоин человека доброго, милого и хорошего. Если видишь себя в каждой строчке, то меняй свою жизнь срочно. Не трать свое время, ведь мы завтра умрем, наверное. Пора что-то менять. Ставить на контроль. Раньше ничего не менял. Все решалось само собой. Команда, дружный коллектив, тусовки до утра. Каждый как братан. Крепкая семья, весь мир един. С девушкой походы в рестораны, в клубы, в кино и в театры. Романтика, любовь, романы. Каждый случай как урок жизни. И я безмерно рад им, но жаль, что у меня не 40 жизней. Сколько рук пережато, нервов расшатано.
Я посвящал им стихи, сопли, песни, иллюзируя, что всегда будем вместе. Но теперь нахуй, к черту, друг. Сходки, встречи, бар, клуб. И какой тут Новый год? Уже не по мне каждый год убиваться до предела. Так что оставьте, я занят собою, занят делом. Пора что-то менять, ставить на контроль. Раньше ничего не менял, все решалось само собой. Спасибо. Это был Искандер, он был крут. Крут.